Чем? Не, только тем, что тебя вкалывают, что ли? Спать не дают. А? Я ведь тебя бью нафиг. спать не даю, правильно. Правильно, вот это верно, спать я не даю. Ну, извините меня, пожалуйста, товарищ. Он же издевается, он же насмехается над народом. Бессовестный. А, вы сами с собой насмехаетесь. Вы зачем сюда пришли ко мне? Зачем вы плакат с картинкой принесли? Вы что, меня хотите удивить, что ли? Нет, не удивите. У меня это вот где эти портреты. Вот, видите? Вот они. Я на них навкалывался. Уже теперь на себя буду вкалывать. Понятно? Никто меня отсюда не столкнет. А кто будет сталкивать? Стрелять будем. Вы что, ждете вам колбаса? Посыпется с неба копченые. Не посыпется? Вы ждали от Горбачева. От яйца не ждали? Не дождались? И не дождетесь. Надо работать, а не плакаты таскать с, с картинками с вашими. А вы пойдете, Кайси да, давай, у нее там стакан с вагоночкой врежете, и, и давай, ляс сточи. Да ты как же относишься к народу, тот сволочь? Это я от народа не уважаю. Сейчас посмотрим. Делаю. Ребята, давай, открой ворота. Угощайте, давай, выкатывай. Товарищи, заходите давайте. Угощайтесь, чавар рабели, давай налетай. Каждому по бутылке. Это вам компенсация за бессонные ночи. Бесплатно, бесплатно, заходи. Что не ходите? стоять. Не слушайте его, это провокация, не вздумайте. <свес> <том, как> <свес> <свес> Куда есть, есть, вы? Стоп стоп, стоп, стоп! Стоп! Куда ты да ставишь? Но... Провокация! Иди хоть прихвати пару бутылок, а колодец все распашься.